Це хлопці з добровольчого Українського корпусу правого сектора, які буквально щойно повернулися, вийшли з оточення під Оловайськом. Зараз спробуємо розпитати взагалі, як це, що там було. От, ну, просто розкажіть. Розкажіть, по-перше, як ви там опинилися. Ви ж були спочатку під Амросівку, правильно? Ні, ми були не під Падомросівкою. Ми приїхали на Старобешево. Приїхали на Старобешово в Сороковий батальйон. <пост Singing> Мы были прикомандированы к 40 батальону. Батальон территориальной обороны Кривбас, который уже не нес свою изначальную скажем, задачу, а уже был как регулярные войска сборной сил Украины. Мы выполняли тоже свою функцию подразделения правого сектора, помогали Взброим силам Украины вести нашу войну против, э, против мразей, против которые, да, да, которые зашли на, на нашу землю и которые мешают нам жить спокойно. Э, впоследствии уже бои продвигались, и мы были уже под Иловайском, держали четко поставленную задачу. Э, произошло так, что... Ну, мы выполняли задачу до определенного момента, когда уже прошло так. На нашу территорию уже открыто зашли войска Российской Федерации и мы попали в окружение. Мы пробыли в окружении 7 дней, после чего поступило <coughs> указание, что нам надан зеленый коридор, по которому мы можем выйти спокойно без единого выстрела и будем, как бы сказать, на нейтральной территории, на территории, которая контролирует э, Украина, и мы будем дальше нести свою службу и, естественно, будем продолжать. В общем, боевые задачи. москали тоже люди и умирают они так же сам. Так что мы совсем справимся. Мы на своей земле, нам терять нечего. Хлопцев. А как все это происходило, я могу ну, описать буквально ну, в нескольких словах. это. Давайте а... спочатку, как бы вы вот, Петра... а, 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 были в точнее, как там? Потому что я, например, в такие страшные ситуации еще не Когда мы были в Аточине, было все нормально. То есть а, у нас было, в принципе, все. Еды хватало. До, за, за пару дней до приказа уходить, конечно, хлеб закончился, но это мелочи. О, боеприпасов да. тоже хватало. Да, не... половину боеприпасов пришлось оставить там и сжечь. Да, все было уничтожено, грохот стоял такой, как будто там поле боя, когда уходили. Когда вы были и вас обстреливали все. А, конкретно нас не обстреливали. Когда мы были в окружении, мы еще продолжали вести бои в Иловайске. Да. Ну, под Иловайском, да. А вы в самом Иловайске были? Мы, ну, скажем да, так, заезжали, была... мы Днепру подвозили там боеприпасы. да, ну и, естественно, с боем тоже заходили. И... Да, мы атаковали их блокпост с восточной стороны Ловайска, штурмовали ферму, на которой они засели, успешно кстати, через который потом проходил э, батальон Шахтар и Азов. Азов да, ну и не произошло туда тоже. А когда вы были в Иточине, где самое было, в каком месте? О, получается, кольцо было, линия трассы Донецк, Старобешево, Кутенниково, амбросевка и получается, все войска, которые были внутри, оказались в окружении. И вы еще там продолжили вести боевые действия? Да, еще велись боевые действия. Как раз тот батальон, которому были прикомандированы, 40-й батальон Кривбас, еще вел успешные бои в районе Кутеникова. И достаточно успешные бои, и бои велись не против сепаратистов, не против, э, так скажем, ополченцев так называемых, а против регулярных войск Российской Федерации. А с вы знали, что это регулярные войска? Так как была подбита неоднократно техника, танки э, Т-72, в Украине таких нет, таких не выпускают, и брались в плен точно так же с другой стороны, Иловайска в плен брались э, десантники, ну, военные Российской Федерации с документами. Какая их доля, кому их передали? Э, я не, не знаю. И на их технике были э, белые круги и трех, белые треугольники. Это у россиян такое. Треугольники это танки, а круги это уже все остальное. Вы сами mm. бачили такую технику? Да, так? да. да, когда вырывались с окружения, мы на них наскочили. А они были в шоке, что мы шли, перепугались да, сами. И как раз стояла да. их техника. А где это было, в каком месте? Это было в полях. Это да, было, в полях да было. это было как раз первый раз. Недалеко от агрономичного, да? Ну, по дороге, да. Где-то где соль... в тех районах, где агрономичное, где-то юго-западнее, да, кажется? Точно не могу сказать. Да. Богато их было. Их там, кстати, не было много. Да, но, если... но у нас уже был зеленый коридор, так называемый. Да, так мы их не отрековали. Да, так как у нас был зеленый коридор, ну, естественно мы же проходим без единицы стрельбы. У нас даже э, были была техника без боекомплекта. Э, мы с бойцами с утра, когда мы собрались, организовались колонну как настроение, да, настроение отличное, мы даже, ну, но я мы даже не собираемся Кстати, стрелять, потому что первые обстрелы, нормально. забыл сказать еще, а первые обстрелы минометов были как раз в этом перед, как это всего называется, 3906. да, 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 Нет, перед аэрономичным. Вот это 3906 где стояло, На там, окуда? помнишь, минометы начали обстреливать нас? Ну, да, они да, где-то далеко работают. Ну, да, ладно, да. вырежите. И uh, you... Повертаємося до того, що ви розказали, що прийшов наказ виходити і що є домовлення, що вас випустять мирно, без стрільби, так, правда? Так, так. так. Ви почали виходити. Багато було техніки і особового складу, тих, що виходили? Техніки було дуже багато. я, я, ну, я сразу не скажу, сколько людей було, тому що я не знаю точно. Я скажу, колона була очень большая, ну, порядка там, може бути, кілька кілометрів. Техника. это было... Более 50... одного километра, скажем так. Это да, два километра. километра точно было. А какие військовые з'єднання там выходили разом с вами, вы знаете? 51 -я. я все точно не могу сказать. 51-я бригада, ну часть ее, естественно. 40 батальон тоже часть. Донбасс. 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 Днепр. Да. Донбасс. За каких обставин тебя поранило? Там по ходу истории Скажу, это будет долго. Так, рассказывай, в как? таблетку попал снаряд от АГС, от автоматического автомобиля. Да, задетонировал на... на стекле автомобиля. Когда вы выходили колонной? Да, да. да, уже ну, почти, почти, раз почти раз уже. А, ну, рассказывайте, поехали вы колонной, насколько я понимаю, потрапили в заседку, Щас? правильно? Да, ехали мы колонной, колонна довольно-таки была длинная, я уже сказал. Mm -hmm. Я, насколько понимаю, все это было ну, очень четко было спланировано акция по нашему выходу. А, нас а, начали обстреливать с каждой стороны, наша колонна разворачивалась. Это все, я думаю, было сделано для того, чтобы нас заманить именно туда, куда нужно. А там, куда мы нужно попали, нас уже начали полностью... Нас раздробили, а потом начали. На несколько уничтожать. частей колонну. А потом нет, уже нас нет. начали точечно и очень сильно кучно нас начали. Ну пока мы уходили, мы тоже смогли их зацепить и уничтожить, что-то да смогли, скажем так, за собой нести. Ну так как мало кто поверил, что у нас будет действительно очень все зеленое и просто. Вооружились, составили боекомплект. И, Вы естественно, в ответ и танки тоже стреляли, и... А с чего взагалі вас атаковали, когда была та заседка? О -о -о. А за, абсолютно со всего было. Да, со всего. да так было обычное стрельбу. Уже... Гаубицы, танки были, АГСы, это не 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 уже не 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 при самом выходе возле Старобешева, там уже говори, были, заняли господствующие высоты, они как бы заняли, и уже там видно было, что действительно слаженное командование, слаженная группа. И работали да. и все прицельно, кучно, уже, наверное, видимо, пристрелялись по местности до этого. Да. Э, техника, ну, насколько я знаю, все уничтожено, что вообще техника никак не выехала из окружения. Все то, вы... то еще вас, может быть, заманили в ту засидку, может это сказать? Да, я да, думаю, да. Окружили. Я думаю, и да. И начали нас убивать. Но, как бы, у них это не очень-то и вышло. Потому что мы тоже-то начали отстреливаться, тоже очень много людей с их стороны положили, но если бы нам сказали, что нужно прорываться, Так мы бы прорвались и бы потерь намного меньше. Нам сказали, что у нас зелений коридор и мы. Клином, не Квина, но если бы не вишли атаки изнутри, то менше б потерь було. Ви казали перед цим, що тричі відбивали якісь атаки, ну, наши хлопці. Так. Да. Можете да. розказати, як було? Ну, в принципе, как было, ехали, ну, засада стреляют, мы, естественно, тоже в ответ стреляем. <м takeaways> Понимаем, что, естественно, что может быть дальше, мы разворачиваемся, едем в другую сторону, находим другой путь. Пытались по уходить по лягу. У вас было еще, кроме стреляйской сброи? А, ну, это все зависит уже, кто нашел учился и у кого что было. У нас в машине были РПГ, но с машиной РПГ, к сожалению, нет возможности. Hmm, да. Без фильмах. То бишь мы говорили, что даже э, в этой сложной ситуации не падал в дух. Да, mm я, -hmm. yeah, yeah. yeah, yeah. yeah, кстати, вот yeah. сколько мы ехали, все, все, кто там потерял технику, кто передвигался пешком, всех по возможности э, собирали, ложились один на одного, мы ехали, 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 и я видел всех, даже раненых, и мертвых видел, ну, погибших. Те, кто был ранен, Никого в глазах я не видела чаяния, все естественно хотели дальше, дальше, дальше. Тебе швейцарцы не, если далі боротися і если далі боротися, то будет перемога и мы можем победить перемогти российскую федерацию. Эй, какая российская федерация? Мы не то что российскую федерацию, мы дальше зайдем, если нужно будет. Только главное нас не трогать и мы на нашей земле. Мне без разницы, российская федерация, Европа. То у меня одна страна, я ее люблю. Какая бы она ни была, это моя родина, это мой дом. И многие точно так же думают. И, к сожалению, много кто не вышел, Ну, я могу сказать, они все настоящие войны. Насколько я разумела, когда вас же раздробили, то вам помогали местные жители выйти, правильно? Да. Очень, очень большая... Благодарность местному населению, которое сейчас подвергается очень большому, так скажем, насилию, людям, да, террору, который, так скажем, букв, практически буквально белого цвета не видят. Они сидят в подвалах, прячутся семьи, дети маленькие, подвергаются различным обстрелам артиллерии, боятся и... И они, мы с ними общались, они верят, что за нами будет правда, что мы победим. Ну а так приблизно в этом районе. Ну, ваша субъективная думка. Великий відсоток населения поддерживает их, тих? Э, знаете, скажем так, скажу... их поддерживают лишь большинство их поддерживают только те, кто э, не видел их, кто их видел, их не поддерживает. Вы еще рассказывали, я расстреливали тех, кто хотел сдаться. Да. Расскажите. Когда мы уже были в селе, естественно, мы не видели, но мы слышали, по улицам уже проезжали машины. Тот, кто хотел сдаться в плен, подходил, как получается ополченцам, ну, насколько мы уже поняли после наших наблюдений. Ну, в общем, к дня, этим разумам мы... они подходили. Да. Но российские были уже войска или сепаратисты, так скажем, ополченцы эти. Мы сдаемся в плен. Они отвечают, так как вы сдаетесь в плен? Вы же убивали вы наших пацанов там. Отправили на тот свет. Держи и стреляли, и уже никто не говорил о ничего. А за веком соли было? Это Блин, было... а вы понимаете, мы сейчас люди подставим. Да, мы сейчас людей реально так подставим. А, все, если кого-то подставить, то не треба, да. как все показать. А достаточно.